Привет всем! И это новая рубрика Кухня Пес. И сейчас мы готовим всякие гадости. нам приходят разные там люди, то есть пэты. И как бы пробовать нашу ступню. И сейчас я вам покажу, что к нам приходит. И к нам приходит Мэвис. Из мультфильма «Монстры на каникулах. Так? Ага. И мы сегодня для нее будем готовить еду. Скажите, Мэвис, вы что ненавидите? Я все люблю, только не сосиски. Хорошо. А, ну, что вы хотите? Суп с тортом. Ладно. Как нам уже сказали, суп с тортом. Или суп с котом. Ну, суп с тортом. Делаем. Так, у меня вот тут есть такая вот кашка. Э, туда надо чуть-чуть ингредиентов добавить. Потому что их там что-то мало. И семечку. А! Ой, еще чуть синей. Как же я не догадалась. Сделать это. Вот. Ну тут освещение не очень хорошее, потому что стол у меня занят, и наливаем туда водички это после апельсинового сока. Ну ничего. Вот. Хватило. Теперь все мешаю. Ой, продукт выпал. Нам не хватило воды. Ладно, сейчас наберем. И у меня еще есть вот такая вот фиолетовая штучка. Сейчас я вам покажу. Просто у меня выльется, может. Это жидкий пустяный порошок. Но не жидкий у меня есть, но я не хотела все, все, Это остальное мы оставим для поливки торта. Кстати, вот тесто для торта. Разминаем его. Эх. Это мой кот пришел. Извините его. Ну, типа такого позвали сейчас я все заказываю. Типа такого. А теперь поливаем вот эти. Тут супчика с Не что, просто вода. Все-таки используем ложь. настоящих, конечно, но из какашек. Положила вот. А сейчас делаем супчик. Ой, хотя его надо вот сюда положить, пусть делается на колонну. Нет, лучше всего вот здесь. Он сейчас пойдет, поставим. И продолжим. А этот супчик нальем в эту тарелочку. Блин, она все растеклось. Сейчас я выключим Будем работать на бумажке. Оно не вытирает. Вот, смотрите, от меня даже красный остается. Ну. Вот носочек. Щипчик, щипчик. И ложим его в микроволновку. А! -а, -а! Сейчас открою ее. Сейчас нет, у меня она немножко поломанная. Вот такой вот звук издает. Сейчас я возьму. Поставила. Итак, у нас сегодня такой выпуск, да? Первый. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой- ой, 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 ой. Ой -ой -ой, ты хохой. ой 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 к нам не пришел. Ты просто стук это ой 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 Суп такой. Ну, я его назвала слизь, потому что он на слизь. Похож на самом деле это обычный суп. Ох. Почему вы все на бумажке делаете? Мы же пэты! И у нас ничего готовить не получалось. На самом деле у меня все. На самом деле у меня все получается. А у остальных пэтов нет. У меня все получается, У меня все получается готовить, а ну я потом нет. Итак, продолжим. Вс, не все. Ой-ой-ой. Ну-ка, ой. тяжело. Я несу, я несу, бип-бип, И правда на слизь похож. И вот тот. А, не трогайте это, черное. Почему? Ну, потому что оно очень слизкое такое. Чего вы не могли его тогда нормально спекти? Да просто у меня такая... Ладно, я думала у вас вообще такое. Вы что, его на плиту ставили? А чего она на сковородке? Она на сковородке. Что? Яичница с сосисками. <звы> так, ну пробуйте. Сейчас начну начну. Он что-то липкий. Ай. Вкусный. <звы> <звы> Спецпорт. Фу, что это? Запресть! Вкусная! Я в какашку. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пить вотку ночью, если вы не поставите лайк и не подпишитесь на канал. Я это сделаю. Я это сделаю.